Ну, хочется верить, что и мы станем частью этой всесвітньої сети, и это будет... Сподіваюсь, так, але станемо органічною частиною і своїм унікальним українським продуктом. Власне, про долю цього продукту в умовах нових, в умовах прориву технологічного, в умовах прориву інтелектуального. Розмова з нашим гостем Миколою Рогінцем. Пане Миколе, доброго здоров'я! Дуже дякую, що прийшли. Я спробую вимовити вашу офіційну посаду. Це маркетинговий директор агенції інтернет прав, але попросту Я скажу просто. Вы е маркетинг директором YouTube? Нет. Нет, это не так. Не а... так. Як правильно. Вы а... я людина 19-го столетия. Вы скажите так, чтобы я зрозумів <гум> вас людину століття двадцять першого. YouTube это YouTube. YouTube это большая платформа, это часть корпорации Google. Угу. А в то время как наша компания это независимая компания, которая является официальным партнером. YouTube и является сертифицированным партнером mm -hmm. YouTube. То есть мы коммерчески связаны, как любая другая компания, с любой другой в компанией. Чем ваша функция, в чем ваша функция, в чем ваша миссия? Вы говорите о компании так. или о мне. Так, так, так. О компании. О компании. На самом деле у нас довольно уникальное место по состоянию на сейчас на рынке Украины, потому что мы по факту являемся единственной компанией, которая э, имеет подобный договор с YouTube и является сертифицированным партнером. Э, по сути, для того чтобы ответить на самом деле нет простого ответа на ваш вопрос, для mm. того, чтобы на него ответить абсолютно корректно, э, необходимо, может быть, так, легкий какой-то экскурс, экскурс сделать в то, что такое YouTube сегодня, чем он является. И, наверное, уже оттуда будет легче понять и, в общем-то, нашу в миссию. В одну хвилину можете вкласти все? Ну, вряд ли. Mm -hmm. А туди в 30, а Давайте попробуем, потренируюсь. Значит, YouTube на сегодня это громадная платформа, mm -hmm. которая позволяет пользователям выкладывать. Такие so, серверы, да, физически. Это, mm -hmm. это тысячи серверов, mm -hmm. если мы говорим mm -hmm. про материальную составляющую. А если говорить о том, что мы а видим… Где они расшованы? По всему миру. Mm -hmm. И э, эта эта платформа позволяет пользователям выкладывать созданное ими видео, неважно, что это за пользователь, это могут быть профессиональные компании, продакшн студии, которые mm -hmm. содержат там тысячи сотрудников э, и создают профессиональный продукт. Это может быть мы такие маленькие, которые на свой mm -hmm. телефон yeah. что-то снял mm -hmm. и он хочет поделиться этим, получается со всем миром, потому mm -hmm. что реальная такая возможность у него есть. И э, если смотреть на YouTube таким образом, то э, наша миссия – это помогать э, локальному пользователю, я назову его пользователем, это обычные люди. Ну, я, например. Да. Например, mm -hmm. вы, почему mm -hmm. нет? У вас отличная харизма. И, думаю, отличная вы... от других. Да, отличная. Mm -hmm. Поэтому, я уверен, у вас получится, если mm -hmm. вы какой-то авторский проект в этом mm -hmm. направлении запустите. Э, так вот… Э, мы бы с удовольствием вам помогли бы сделать так, помочь вам запустить профессиональный канал на YouTube, свой личный персональный канал, и помогли бы вам развить его, сделать его популярнее, чем он есть. На старте. Звите, мое вопрос. Мия субъектный канал, это живое. телебачення. Навіщо ми маленькі, нас тут п'ятеро чи шестеро людей, чи семеро часами буває аж, а часами і восьмеро буває людей. Навіщо такі маленькі, як ми вам, таким великим, здесь все доволі просто. Угу. На самом деле. Тільки так, щоб я зрозумів. Да, да, угу. да. Ви з предыдущим вашим гостем, з Ольгой, о розговорювали, що є реклама да? і по сути, YouTube. на сегодня, как и Google в целом. Это громадная рекламная платформа. Все доходы, я не знаю, наверное, процентов, 80-90 доходов, которые получает эта корпорация, это доходы от рекламы, mm -hmm. которую рекламодатели размещают, и YouTube... Э берет свои соток, да? Mm -hmm. Mm -hmm. Совершенно верно, он берет свой процент за услуги. И мы, как в терминологии YouTube, мультиканальная сеть, в том числе имеем свою долю в этом большом пироге. Mm -hmm. Соответственно, мы этой долей, в свою очередь, такая большая матрешка получается, mm -hmm. делимся с блогерами. Mm -hmm. А мы на вам, як живете лыбачине? Все очень просто. Если в сторону отставить любые вопросы миссии, ценностей, там, планов. Да просто кайф мне так так тут далее. сидит и с вами говорит. А какая там миссия, я не знаю. Дело в том, что... Я бы выделил два таких, на вскидку, аспекта, почему стоит это делать именно с нами. Во-первых, вы можете за счет своего продукта зарабатывать. Зарабатывать... Делая его по ходу, не прилагая к этому каких-то особых усилий. А, Во-вторых, и об этом я уже сказал раньше, вы можете с нашей помощью сделать ваш продукт более популярным. Mm -hmm. Потому что, и это особенно актуально для вас сегодня. Мы в студии, наблюдая за вашей беседой с Ольгой, стали свидетелем того, что, несмотря на то, что, казалось бы, звездные гости, mm -hmm. звездные ведущие. И, Украинский язык, да, то есть вроде бы как инновационный продукт, mm -hmm. необычный, говорят откровенно, открыто, а просмотров там очень мало. Ну, mm -hmm. В mm -hmm. режиме реального времени 12 человек вас mm -hmm. смотрят. Это нас подводит к другой части mm -hmm. истории, потому что на самом деле мало создать продукт в интернете, очень мало. Это, наверное, даже не половина, да, я бы сказал, это 45 процентов. Все остальное это... Продвижение этого продукта и это создание вокруг этого продукта сообщества. Если у нас будет время mm -hmm. на это, я могу более подробно рассказать, mm -hmm. что я имею в виду, но очень упрощенно речь идет о следующем. Допустим, наш сегодняшний с вами эфир. Да? Мы организовали все технически, да? то есть это этап создания mm -hmm. продукта. Мы пригласили гостей мы там, определили там какой-то сценарий, решили о чем будем говорить и так далее и тому подобное. И вот мы здесь в студии сидим и что? А кому мы рассказали о том, что сегодня здесь это будет происходить? А кого мы сюда пригласили? Я разумею. А как мы это сделали? Угу. А как мы стучимся в двери тех людей, которые есть под наша угу. потенциальная аудитория? І так далі, і так далі, і так далі. А звідси питання: а що є вашою реальною аудиторією? До слова, нас вже дивиться 14 людей. Я всіх вітаю. Дякую, любі друзі, що ви з нами. Всі 14, моє серце з вами. А. Хто вас дивиться, реально? Що є ваша аудиторія? Я питаю про український сегмент виключно. А, що вони дивляться? Український... Хто вони за віком за статтю? Український сегмент дуже складний. Зараз об'ясню, чому це. Кармическая, не побоюсь этого слова, доля Украины, э, но об этом чуть позже. Э, Во-первых, что касается аудитории. В целом аудитория YouTube она очень молодая. Это, как правило, аудитория до 25-30 до лет, преимущественно. Mm -hmm. Безусловно, есть какие-то исключения, есть люди, которые Я разумею, и э, да. тенденция э, не только YouTube, а вообще в интернете в целом, она сейчас такова, что все больше и больше аудитория э, интернет стареет mm -hmm. происходит это за счет двух факторов фактор первый аудитория сама по себе стареет mm -hmm. поэтому те кто начал смотреть интернет еще молодым он уже становится взрослым и э плавно переходит органично в эту более пожилую, назовем так, или взрослую аудиторию. Вот. А второй фактор это то, что технологии распространяются очень широко и захватываются те слои населения, которые ранее не были покрыты. Это я понимаю, это как с мобильными телефонами. Мы с Олею, до слова, начинали с мобильными телефонами, которые были размером, в цей гаджет. Да. Ну, ну вы выполняли свои. другие функции, вы просто <laughs> позвоните. Сейчас это мне не но мне не поняла мотивация этих людей, что их там приваблює. В интернете? Ну, в Ютубе, зокрема. Ну, на поющие трусы дивиться, это можно и... Что этого интереси? нужно. Для этого нужно... Я попытаюсь ответить на этот вопрос тоже не очень долго. YouTube на сегодняшний момент является коллекцией очень разнообразного контента. Речь не идет о поющих трусах или каких-то там э, о желтой mm -hmm. прессе, да, скажем mm -hmm. так. А это не желтая масс-медиа. YouTube на сегодня э, представляет собой коллекцию колоссального количества видео. Ну, если в цифрах говорить. Э, на сегодняшний день статистика такова. Э, ежемесячно э, YouTube имеет миллиард уникальных посетителей. Как сайт. Mm -hmm. Это <связывая> украинский Нет, это глобально. А украинский сегмент? Украинский сегмент, к сожалению, цифры очень плавающие, потому что рынок этот пока не очень прозрачный, и померить его сложно. Ну, 100 тысяч, миллион? Я думаю, что его можно сопоставить с аудиторией украинского интернета. В принципе, сейчас по разным оценкам различные агентства <связывая> по-своему это оценивают. Где-то от 14 до там, 16 миллионов э, человек оценивает аудиторию украинского интернета ага. при этом э, я думаю что ну, не менее 60 по самым скромным оценкам процентов этой аудитории являются пользователями youtube это логично потому что видео на сегодняшний момент является самым э, популярным быстро растущим mm -hmm. и э, активным видом контента І тому ніяких сумнівів в тому, що активний пользователь інтернет пользується YouTube. Ну, це моя суб'єктивна оценка. Дайте мені суб'єктивну пораду. Цілком серйозно. Як мені притягнути цих людей? Не задля грошей, притягнути цих людей. Який продукт вони хочуть? Як мені це зробити? Знаете, за умови, що я маю, вибачайте, дуже в э, серйозні обмеження. Я не буду тут. Порно показувати. Я не буду людей заохочувати робити аборти, наприклад, Та. Я не буду робити жовтих сюжетів, про які ви сказали. Я не буду робити замовних сюжетів. Як мені встановити з ними контакт? В общем-то, одразу можна половину з того, що ви сказали від тому що е, е, я согласен з Ольгою в тому, що аудиторія інтернет она, немножко другая в частині. Отношение к тому, До что, они, Я к, тому, что кто, к тому, что они смотрят, как они смотрят, к выбору своему, это, это происходит совсем не так, как происходило еще лет десять назад. В особенности это касается подрастающего поколения до 20 лет, в меньшей степени до 30 и старше, но тем не менее разница разительная. Дело в том, что интернет-аудитория очень четко чувствует заказуху, угу. она очень четко чувствует неправду угу. и очень четко чувствует фальш. Угу. Поэтому, если пытаться очень обобщенно ответить на ваш вопрос, очень обобщенно. И так, чтобы я заразумел. Я к да. на 19. Я все время пытаюсь себе это где-то удерживать. Я вам очень благодарен за я вам очень благодарен за это. Спасибо и вам за то, что пригласили. Очень интересно с вами здесь об этом говорить. Дело в том, что самый простой ответ – это находить ниши, очень четко очерчивать, очень хорошо понимать профиль вашей аудитории. Есть такой маркетинговый термин. Вам нужно до деталей понимать, кто есть ваша аудитория. Это может быть и люди на 75 лет в Австралии, Украины. Это может быть и 35 лет в Италии. Я думаю, что если серьезно забудется этим вопросом, не так как мы с вами да, в режиме беседы, а действительно серьезно подойти, провести какое-то, может быть даже исследование, ну не обязательно, хотя бы анализ какой-то, да, попытаться углубиться в это и пообщаться с этими людьми, работать с комментариями, поработать э, с э, какими-то другими форматами коммуникации, и тогда вы поймете, что на самом деле ядро вашей аудитории оно не такое широкое, mm -hmm. его в целом можно будет описать э, о, обобщить в две-три каких-то ключевых группы, mm -hmm. э, и вот эти группы это и есть та аудитория, которая наиболее восприимчива к вашему посылу, к тому, mm -hmm. что вы создаете. После того, как вы это сделаете, вы сможете ее расширять. Во-первых, за счет э, развития этой аудитории, э, специфика интернета такова и социальных сетей, в частности, в том, что. А YouTube, кстати, это вторая по популярности в мире соцсеть после Facebook, mm -hmm. потому что YouTube это и соцсеть, в том числе, а mm -hmm. не просто видеохостинг, где можно что-то выложить mm -hmm. и что-то посмотреть. А, так вот, когда вы начнете работать с соцсетями и с другими каналами а, привлечения аудитории, она начнет органично расширяться и захватывать какие-то новые сегменты, потому что мы люди, живем в социуме, и мы не живем отдельно друг от друга. У нас у всех есть связи. А специфика соцсети, специфика общения в интернете, она такова, что есть совершенно практические... Точно, инструменты, как распространять информацию. Например, на примере Facebook это любое ваше сообщение, любое ваше мнение, обновление вашего статуса. Тут же и получают все ваши э, знакомые друзья. На YouTube, когда у вас у вашего канала есть подписчики. А это одна из первоочередных задач канала сделать так, чтобы даже случайные посетители этого канала, по возможности, да, если вы попали в точку, стали подписчиком этого канала. Так вот, в тот момент, когда выкладываете какое-то видео, его автоматически, это обновление автоматически получают все ваши подписчики. И вот вам пример: наиболее популярный с точки зрения подписки канал в мире на данный момент американский канал, не помню, как он называется, но там 12 миллионов подписчиков. О чем это говорит? О том, что когда этот канал ну хиба что не Fox News, чтобы ужат телевизионики, зразумей, да, <говорит> это такие радикально республиканские, антиобамьевские каналы, <говорит> которые валят так, что <говорит> часи в российском союзе ты люба а, не а видишь почему а, это отдельная тема, большие mm -hmm. медийные компании, да, да, это да, да, да. отдельная история, mm -hmm. 12, миллионов. 12 миллионов человек, там 12-200, по-моему, это аудитория этого канала, подписчики, это не просмотры, это только подписчики. О чем это говорит? О том, что в тот момент, когда та цей канал делать какое-то обновление у себе на сайте. 12 млн человек одновременно получають об этом уведомлення. Я маю тут питання. У мене як біда була, зламали мій акаунт Facebook. Я відкрив новий. І ставив давав позитивну відповідь на запити про friend request називається, У угу. мене набігло за 4.000 5.000 людей за 4 тижні 5 тисяч людей. яким Я дуже вдячний. Вони, значить, щось вони побачили. Да? Мабуть, того, що я в собі не бачу. Але я не знаю про що їм говорити. І зокрема, про те, що є тепер предметом мого зацікавлення, живого телебачення. Дайте мені пораду. Діло в тому, що якщо ці люди вже підписалися к вам. Они подписались не для того, чтобы вы создавали для них что-то уникальное, ага. Это мое мнение. Да. Они подписались к вам потому, что вы уже что-то делаете такое, что интересно им. Поэтому самый простой ответ ⁇ это продолжать делать то, что вы делаете, и да. просто об этом рассказывать. Оставить а вот линки на программу, на размову с вами, на размову с Олей, как вам так сказать. Безусловно. Ведь Facebook, если бы вы сделали анонс интересный в Facebook этой передачи, этой беседы, ну, я думаю, что, безусловно, не все 5000, но какой-то ну, проц... какой процент, но не 12 человек, не 14. Да? Mm -hmm. Что-то можно, наверное, более существенное в части аудитории мы бы сегодня наблюдали. Это, если попытаться uh -huh. так, на, на верхнем уровне посмотреть на то, как развиваются каналы в YouTube, uh -huh. что является секретом секретом, поскольку это Получина Это, да, это да, никакой не секрет, да. это всем понятно, но для этого нужно это, этим заниматься постоянно, чтобы понимать это. Значит, это три составляющие. Составляющая первая это продукт. Угу. Это то, что вы создаете. Составляющая вторая это продвижение этого продукта. Угу. Причем э, это постоянное продвижение. Речь не идет о том, что э, вы под конкретный эфир только начинаете озаб озаботились тем, что ой, так это же надо еще кому-то рассказать о том, что у нас вот сегодня что-то произойдет. Нет, это постоянный процесс. И третий блок, третий такой, третья составляющая, это как раз создание соци социального сообщества какого-то вокруг, вокруг телевидения, вокруг темы. Тем может быть много. Украина, вернусь на несколько шагов назад, вы задавали вопрос что такое аудитория YouTube в Украине? Украины, к сожалению, в силу исторических, геополитических, там и еще каких-то этических проблем или предысторий сложилась такая ситуация, что мы живем фактически де-факто в русскоязычном пространстве. Видите, даже я говорю на русском языке. Я могу говорить на украинском, но мой повседневный язык общения — это русский. И посему, говоря о украинском сегменте YouTube, мы на самом деле говорим о российском сегменте YouTube. Потому что наиболее, наибольшее количество блогеров, наиболь... банально, там больше блогеров, там больше денег на создание продукта интересного. Поэтому наша украинская аудитория смотрит, как правило, российский продукт. И, наверное, это не очень хорошо, с моей точки зрения в том числе. Хотя есть очень позитивное и положительное изменение в этой связи. Есть каналы, которые... Вот я буквально недавно познакомился с одним украинским каналом. Называется Моцне ТВ. Mm -hmm. Моцне ТВ. Это вообще ребята простые, Откуда-то из Западной Украины, которые очень весело, очень по-современному, очень молодежно э, снимают сюжеты. Причем по тому, как они это снимают, э, видно, что это не умудренные, убеленные сединами люди. Это просто какой-то драйв, внутреннее стремление что-то сделать интересное, идти в ногу со временем. Ну, И у них да? это получается. Ну, слава богу. У них это получается, а почему я не говорю, потому что это украинский язык, причем это именно тот язык Западной Украины, mm -hmm. и это просто просто интересно слушать, mm -hmm. как они это делают. Есть хорошие каналы, есть еще очень интересные примеры в украинском YouTube, есть блогеры, которые и это уникальность YouTube на самом деле, и это часть нашей миссии в том числе, потому что есть люди, которые есть мастера своего дела. Mm -hmm таких людей достаточно много есть люди которые умеют делать руками головой еще разные руки часами. да руки и голова <laughs> досит, да, <laughs> да да великолепные чудесные вещи а -а. и а, они могут это демонстрировать Но ну, вот то что вот нельзя показывать YouTube сам режет поэтому Но. вот это они не загрузят а, а то что разрешено и цензурой и нормами морали вот это пожалуйста такой яркий пример а к сожалению не помню откуда географически, из какой части Украины. Но э, человек, который э, мастер-сапожник, он э, просто умеет это делать хорошо. Но у него есть э, прекрасная харизма, есть э, уверенность в себе. Он сам по себе человек интересный. У нас же много таких людей, которые не учились скажем так, в институтах, в университетах этому делу, но они сами по себе интересные, самодостаточные люди, которые могут что-то создавать. И более того, они могут об этом интересно рассказать, что более главное. И этот человек просто сделал свой YouTube-канал, где он показывает, как он точит ножи, как он там, подбивает каблуки, как он там что делает и так далее. По чуть-чуть, по чуть-чуть популярность его канала начала расти. Мы подключили его к своей сети, добавили новые возможности для его канала. Доход, то, о чем мы говорили, возможность защищать э, авторские права своего mm -hmm. видео, это очень важно, в том числе ну, еще ряд каких-то вещей. И э, теперь, насколько я могу оценивать средний заработок. Э, мастера сапожника в Україні, mm. я думаю, що це вже для нього не основної mm -hmm. да? А от блогінг, Ютюб, от це вже основна. Тобто ви хочете сказати, що мені пора кидати телебачення, вже час прийшов, і треба вести там блог і писати в якісь дурниці. Да, як я роблю шашлыки, бо я, наприклад, чи от у мене книжка вийшла між іншим сьогодні, вже десята за рахунком. Да? І, і про це писати. Ну це ж кому це цікаво. Ми з вами можемо спробувати. Я записуюсь до вас в учні. Я записуюсь до вас в учні, я серйозно кажу про це. Але ви, як вчитель, мусите мати за мене відповідальність. По-перше, а по-друге, виставляти мені оцінки і викликати час від часу там дружину на розмову да, з вами. Дружина як Є? батьків, так? Є? Ну як родителі в школи. Та, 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 типу, ну моїх вже, на жаль, не викличеш, царство їм небесне, але. Але дякую, дякую за цю розмову, пане Павле. Записався я до вас в учні, пам'ятаєте, публі... всі 14 людей, які нас тепер дивлять. Пане Микола, всі 14 людей, які нас дивляться, вони будуть в будуть... 15 вже підказує мені режисер випуску. Они будут это Если у нас еще осталось время, я могу, Будь ласка, прошу. я могу сказать о том, что для журналистов это особенно актуально. Сейчас э, и в украинском сегменте, и в российском сегменте э, YouTube есть отдельная категория видео, которая, не настоль... которая в принципе не популярна за рубежом, но на нашей территории… «Ожгай это сюжеты про ГАИ. И есть масса журналистов угу. целое движение, дорожный контроль, да, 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 которые занимаются тем, что они снимают да, то, лично. как это в реалии происходит, <сих> со всеми нюансами, с деньгами в руке там, и так далее и тому подобное, и выкладывают это в YouTube очень популярные каналы. Это пример того, как конечно там не все так просто, потому что для того чтобы просто себе куролесить по Украине. И заправлять бензин тоже где-то yeah. нужны какие-то деньги. И то есть я подозреваю, что это не только личная инициатива журналиста. Может быть, кто-то его инвестирует слегка. Mm -hmm. вот. Но в целом, в целом, так очень Упрощу это це по каждому. кожному, кожен може в свою машину поїхати, щось то знімати. І у нас це пользується. Ну як кажуть, казали в Римі стародавньому, Vox Populi, Vox Dei, глас народу є, глас Божий». Я не дуже в це вірю, але в нашому в нашому живому телебаченні живі, якщо можна так сказати, Vox Populi, Ми подивимося їх якраз в цю секунду. Однозначно надаю перевагу інтернету. По-перше, по, по телевізору набагато більше програм, які мене не цікавлять, які я не хочу дивитися а в інтернеті. Я можу подивитися саме те, що мене цікавить, і не відволікатися тим, ну, тим часом на реклами і на інші передачі, які мені б не хотілося дивитися. Я надаю перевагу знаходитись в інтернеті, тому що там є якби свобода вибирати, дивитися або слухати. Ти можеш вибрати те, що ти хочеш саме, а не програма, яка задана там, адміністраторами телеканалів або ще кимось. В інтернеті зараз більше інформації. По телевізору зараз, ну як сказати, більше показують реклами, ніж корисної для людини інформації. Ну, взагалі ну так, також інтернет, тому що це зручніше, можна дивитися те, що ти хочеш, не те, що да, нав'язують. Як казав Стів Джобс. От телевизора люди тупие. Не дивіться телевизор. Ну, ми спеціально не підбирали людей, яких опитували, але як бачите, точки зору А, співпадають у них між собою, співпадають з тим, що пан Микола Рогінець, директор з маркетингу Агенції інтернет прав, нам розповідає, так. Але, з огляду на час останнє питання. Я про себе коханого. Я розумію, що ці 5 тисяч людей, які мені там тицнули, та, давай товаришувати, вони просто побачили десь там. Знайомі якісь риси обличчя, да? бо я в ящику живу 15 років. Я щодо того не маю великих ілюзій. Я цілком ясно розумію, що це люди з діаметрально можуть бути протилежними смаками, діаметрально різні по віку, по зацікавленнях в житті і так далі. Що я особисто, як людина, з вашої точки зору, міг би їм дати там? І чи повинен я взагалі це робити? Чи нехай воно вже так стоїть. Дайте мені пораду. Я думаю, що. С точки зрения Facebook, а мы в Facebookе говорим да, правильно, да. Да? и Фейсбука. аудитория Facebook. Аудитория Facebook, как правило, считается, что это более интеллектуальная аудитория, это аудитория, так, назовем в кавычках, элитная, угу. да. Так вот, повторюсь, если эта аудитория уже вами заинтересовалась, угу. если они считают вас личностью, которая что-то создает интересное для них, Значит, э, все, что нужно сделать, это продолжить э, создавать то, что вы создаете, запускать проекты, которые вы запускаете, mm -hmm. развивать проекты, которые и вы развиваете. Рады с ними. Рады с ними. И рассказывать им об этом. Mm -hmm. Банальные какие-то вещи. Сегодня mm -hmm. разговаривал там, и вплетаете... А им это интересно? Ну, естественно. Люди очень любят подсматривать замочную скважину. А, да, да, да. а, а же что черт. же там вот что за там за кулисье? Что же там происходит? Особенно, если вы еще будете говорить сегодня, я разговаривал с Ольгой Герасимюк. И там ну, с вот. Миколой я сказал, что вот только завтра Да, да, И вот такой маленький вам инсайтик. Ну, я бы так остаточно сформулировал свои питания. Я записал все до вас в учне. Якщо ви дозволите, я буду не, не не буду зловживати, але буду з вами радитись, бо я справді потребую поводиря в світі інноваційних технологій. І сподіваюся, що досвід людини 19-го століття. Талант, розум і краса людини століття 21-го, як ми маємо в вашому випадку, вони будуть мати наслідком. Я сподіваюсь, щось продуктивне, живе і корисне і для нас обидвох і для наших я аудиторів. абсолютно з вами. Согласен, готов. Пожалуйста, приходіть. Я думаю, що я научусь у вас більшого, ніж ви у мене. Ну і знаєте, я вже давно живу на цьому світі, мені є що згадати, нема що дітям розповісти. Так або дуже обережно. Да. Дуже дякую, Микола Рогінець, директор з маркетингу, З Попірця прочитаю, прочитаю, перепрошую, агенція інтернет. Брав, дуже дякую за цю розмову.